Ремонт в будущей студии, часть первая. Я Даша, и в 20 лет я решилась открыть свою студию. Без накоплений, без финансовой подушки. Прям как есть, без конкретного плана, но зато с пустыми кредитками, из-за которых я очень долго не могла рискнуть. И сразу столкнулась с проблемами. Аренда за кабинеты в моем районе начинается от 1500 за квадратный метр, а отдавать 50 тысяч каждый месяц у меня возможности не было. Спустя 2 недели я нашла то самое помещение, подписали договор и началось. Первым делом убрали этот ужасный ковролин, сняли шторы, сделали замеры. Долго выбирала, в какой цвет перекрасить стены, в итоге психанула и заказала белую краску. Сейчас уже кабинет выглядит так. В следующей части покажу, как я облажалась уже на этих этапах. А вы пока напишите в комментариях, получится ли у меня или зря я за это взялась без всяких гарантий и подстраховок.